Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас, я Светлана, потомственная ведьма на своем канале Руническая энциклопедия. Что ж, продолжим. Я понимаю тебя без слов. Вот такая у нас сегодня рубрика дня. Четвертая часть. Подписываемся, ставим лайки, не стесняемся. Вот. С прошедшим праздником Ивана Купала. Вот. Поздравляю всех вас. Ну что, начнем, да? Что такое движение означает, да, постукивание пальцами по столу, когда стучат, да? Ученые, да, доказали, что считают постукивание пальцами по столу эстралгвистические, да, коммуникации, так называемые, говорящие на расстоянии дискомфорта. В контенте с делового разговора этот жест означает, что человек испытывает нервозность на данный момент. Чем чаще и быстрее постукивание, тем сильнее нервозность у человека. Если вы замечаете, что у собеседника такое движение постоянно, да, постарайтесь потихоньку смещать фокус обсуждения, да, пока не выясните причину его нервозности. Если постукивание является невербальным, да, комментарием к вашему предложению, разговору, то прежде чем продолжить разговор, вам нужно будет как-то разрешить эту ситуацию. Отворачивание корпуса и головы, когда человек сидит, да, на стуле, на кресле, нога на ногу, или, и отворачивается. Да? Отсутствие интереса и желания держаться на расстоянии проявляется в отворачивании корпуса от собеседника, если к этому прибавляется отворачивание головы. Значение жеста усиливается. Если человек отворачивается, чтобы скрыть дискомфорт или же из страха, оказаться лицом к лицу с своим собеседником. Если собеседник отворачивается, контакт будет неизбежно нарушен, поскольку к такому положению, да, невозможен взгляд в глаза, как подтверждают, да, исследователи и ученые. Человек, который отворачивает корпус от своего собеседника, кажется, имеет мнение симпатичным, да. Передняя часть корпуса – область, в которой концентрируются все важные невербальные сигналы. Если пупок и плечи человека смотрят на разные стороны, значит, его внимание витает где-то далеко от вас. Также обращайте внимание на положение ног и направление. В какую сторону указывают носки обуви при толковании этого сигнала. Как и всегда, необходимо учитывать 5 базовых причин, да, принципов. Однако в некоторых случаях по направлению носков может судить о проявлении внимания человека. Куда смотрят носки, туда он и проявляет свой интерес. Большой палец, спрятанный под остальными пальцами, сжатая рука в кулак, и большой палец в кулаке. Ну, вот таким образом, да. Как вы, наверное, понимаете, да, из предыдущих видео, когда я вам рассказывала, большие пальцы, помимо прочего, являются символом эго.
Их демонстрация говорит об уверенности в себе. Когда же этот теряет уверенность и нуждается в защите, люди символически прячут собственный большой палец. Пряча большой палец под большими, под остальными, да, пальцами, той же или даже другой руки, ну, что одной, что другой руки, вы производите впечатление человека взволнованного, неуверенного в себе. Другое толкование, да, может быть, вы страдаете от комплексов или настроены на оборонительные действия. Руки в карманах, когда человек стоит, смотрит там на окружающих своих, да, и руки в брюки, да, руки в брюки. Еще один жест, да, вот это вот контент, окружающий, руки в карманы, объясняю, он может говорить либо о недостатке, вовлеченности обсужденных каких-то вопросов, лишь бы, ну там, либо желание, да, дистанцироваться от собеседника на данный момент. С другой стороны, это может быть реакция на приближение потенциальной опасности. Руки в карманах скрывают неуверенность, позволяют человеку говорить более, ну, бойче такой, или даже перейти к вербальной атаке. В то же время жест может выполнять и компенсацию, функцию компенсаторную, позволяя так хорошо замаскировать внутреннюю робость, да, человек робеет, да, что человек позволяет себе недружественное или даже надменное поведение. Это тем более верно, что если кисти в карманах сжаты в кулаки, то есть руки в кулаки сжаты. Жест руки в карманы также означает отсутствие интереса к тому или иному действию или занятию. Он показывает, что человек не хочет или не считает нужным демонстрировать собеседникам свое понимание, внимание, да. У этого жеста есть позитивное значение. Иногда руки в карманах означают открытость, отсутствие напряжения в разговоре между людьми, которые хорошо относятся друг к другу. Однако в официальных, да, контентах жест чаще интересуется, да, как знак безразличия, значит отсутствие дружелюбия, когда ладони сжимаются в кулаки и быстро убираются в карманы. Это может означать особенно прерывание контакта с собеседником, после чего обычно следует возражение. Возражать человек начнет. Стоп-сигнал рукой. Что это означает? Когда журналисты хотят задать вопрос знаменитости, да, пытаясь перехватить ее на выходе из здания или машины, часто встречает поднятая, вытянутая рука или даже обе руки. Стоп. Эта невербальная реакция дает понять, что человек на расположении к беседе, и переубедить его будет не очень так, да, просто. Жест часто сопровождается взглядом вниз, чтобы избежать визуального контакта, ну, там, с человеком. Останавливая кого-то, да, вытягиваем руку, мы выражаем отказ и отвержение, да, от чего-то. Это четкий сигнал. Мы хотим защищаться, защититься от чего-то или от кого-либо нежелательного, да. Если при этом
растопырены, да, так скажем, растопыренные пальцы, не вместе, а растопыренные, или же задействованы обе руки, сигнал увеличивается. Таким образом, мы поддерживаем желаемую, да, дистанцию между собой и своими окружающими. У политиков происходящей речи часто можно заметить другой вариант жеста — ладонью вниз. Как упоминалось, да, в предыдущих видео, это знак превосходства. Такой жест используется оратором, чтобы призвать слушателей к тишине и спокойствию. Руки на коленях. Что это может означать? Если во время обсуждения человек вдруг накладывается вперед, да, накладывает руки на колени свои, это может означать либо неодобрение, либо отсутствие интереса к теме, к разговору. Жест показывает, что человек готов завершить разговор и уйти. Вариант этого жеста: руки кладут на боковую часть да, стула, так как будто человек собирается подняться. Оба варианта часто сопровождаются сердитым взглядом, с нахмуренными бровями, да, или иным мимическим проявлением. Ну, значит, человек не доверяет. Внезапное вытягивание ног. Когда вот сидит человек за столом, например, да, и он вытягивает ноги. Может, они у него затекли, да, в одном положении. Он решил их вытянуть. Ну, что это все-таки означает, да, этот жест? Если напряженный момент дискуссии или при выслушивании новой информации, сидящий человек быстро и жестко вытягивает свои ноги в длину, это означает, что он не готов менять свое мнение и свои решения, собирается парировать и атаковать. Если при этом он скрещивает руки, отклоняя голову назад, напрягая шею, это подчеркивает силу сопротивлению услышанному, да. Такой человек готов активно возражать окружающим или даже перейти на конкретную, да, направленную атаку, так скажем. Руки на поясе. Что это означает? Руки в боки, как все говорят, да? Как я вам упомянула, да, в предыдущих видео, руки в боки могут сигнализировать о готовности действовать. Это жест уверенности, который указывает на желание продвигаться вперед. Однако в ряде случаев его можно интерпретировать как сигналы агрессии, особенно руки нарочито, да, выступленные на обозрение. И все позы, ну, более вальяжные, да, такие. Это сродни тому, что, как желая напугать собеседника своего, как павлин, да, распустить перья, чтобы показать больше, чем он вообще на самом деле есть. Если человек дает указание, положив руки на пояс, значит, он расценивает свою позицию как более сильную, да. Если же такую позу принимает тот, кому дает указание, это говорит о том, что он не считает себя подчиненным, что может вызвать выражение или выражение в возражении в своем. Если мужчина, да, встает руки в боки и вступает в преступление женщины, да, значит, он пытается произвести на нее какое-то свое впечатление мужественностью, например, притом с явным сексуальным подтекстом, так скажем. Указывающий
перст лживых политиков. Ну, такой небольшой, так скажем, объясню. Интересно, да, что публичные персоны, которым приходится лгать, используют более агрессивные жесты. Кажется, они буквально ошеломлены, что кто-то осмеливается подвергнуть их слова вообще самомнению. Человек, которому приходится лгать перед многим количеством людей, всегда нервничает. И самая простая тактика скрыть нервозность под маской гнева, негатива. Излюбленный жест лгущего политика, укоризненное или угрожающее движение указывающим пальцем, да, вот указатель указывает на кого-то. Когда президент, да, Николсон, допустим, да, обвиняли, да, в мошенничестве, он скупо излагал факты, зато активно использовал этот жест и время от времени даже стучал кулаком по кафедре, да, грозил пальцем, Билл Клинтон произносил свою значимую фразу: «У меня никогда не было сексуальных отношений с этой женщиной», типа. Указывающий жест указательным пальцем, да, это означает по-моему, 3 главе я вам рассказывала, да, что жест указывает пальцем означает либо превосходство, либо желание преубедить или наказать человека. Он также входит в число жестов, препятствующих контакту, так как вызывает у собеседника бессознательную негативную реакцию. Размахивая указательным пальцем в процессе обсуждения, вы очень скоро вызовете враждебность и злость в людях. Если только подобное поведение вам не положено по должности, собеседники могут оскорбиться и проявить ответственную агрессию, да, ответную. Обратите внимание, как часто мелькают указательные пальцы в пылу политических дебатов. Тоже верно для супружеских ссор. Ну, когда пары ссорятся. Если злоупотреблять этим жестом при общении с детьми, или в тот же момент есть возможность негативная реакция, поскольку указывающий перст создает дистанцию между ними и между людьми и вообще детьми и родителями. Ребенок может почувствовать, что его не любят, не принимают. Воздействие жеста этого будет есть еще сильнее, если оставшиеся пальцы способны сжаться в кулак. Чем крепче сжат кулак, тем негативнее воспринимается этот жест. Если же угрожающий водитель, да, пальцем вперед-назад, эффект будет вовсе сокрушительным. Этот жест директора школы, да, например, перед серьезно провинившимися учениками. В таких случаях ученик обычно опускает голову, чувствует себя чертовски скверно, то есть чувствует свою вину. Поскольку жест указывающим пальцем не особенно вызывает так много мудрых социальных, мы не советуем, да, так скажем, использовать его на лекции или на презентации, там, да, чтобы привлечь внимание той или иной информации на доске. Гораздо лучше использовать взмах открытой ладонью
Правда, для этого потребуется практика. Все-таки многим, да, из людей привычнее показать пальцем. Ну, пальцем показывать, конечно, почему всегда говорят, пальцем показывать нехорошо. И поэтому этот жест так означает действительно нехорошо. А если объяснить указательным пальцем, когда на человека указывают, это забор энергии. Это если сейчас говорить о магических воздействиях, влияниях, эзотерическом плане. Это забор энергии, то есть пробивают энергию у человека. И все же, да, вот разница ощутима, если вы используете открытую ладонь, да, зрителям будет гораздо приятнее вас услышать, они будут внимательнее к вам. Подбородок вниз, взгляд из-под лобья. Что этот жест, этот взгляд означает? Как человек опускает подбородок и смотрит на собеседника из-под лобья, да? Это означает, что он настроен негативно, критически или даже агрессивно на вас. Другой вариант присутствия глаза и нахмурения брови, да, если собеседник реагирует на ваше предложение. Таким образом, это недобрый знак. Скорее всего, вам не удалось убедить его вашими методами. В этом случае нет смысла продолжать в этом же духе, да, лучше сменить тактику, например, можно выдвинуть другие, да, аргументы и спросить, почему ваши идеи вызывают такое напряжение, неприятие. Ваша цель – вызвать более позитивные сигналы тела, открытую позу, наклон корпуса вперед, как правило, знак заинтересованности, искренняя улыбка или ответный в раздумье взгляд. Голова, да, отведена назад, шея вперед. Вот как-то так. Голова отведена назад, шея вперед. Если человек отводит голову назад, но в то же время не сгибает шею, будьте готовы к возражениям. Отводя голову назад, таким образом человек дает понять, что хочет дистанцироваться от собеседника и его точки зрения. Прямая, да, напряженная шея говорит о силе, ощущения. Вообще шея очень важна, да, важная определенная готовность, да, проявить гибкость человеку. Если люди, чья шея часто напряжена, как правило, упрямы, непокорные, непоколебимы, значит, менее открытые, по-новому необходимые, идут на компромисс, да. Голова опущена, плечи подняты и напряжены. Что это означает? Опущенная голова и приподнятые напряженные плечи во всех ситуациях означают, что человек нуждается в защите. Такой жест часто выполняется в минуту растерянности, сопровождается какими-то словами. Например, я правда не знаю, что мне на данный момент делать. Если ситуация не кажется опасной, плечи скорее расслабятся и примут обычное положение. Если же человеку необходимо, как следует обдумать линию поведения, плечи останутся на прежнем месте, а голова, где голова, да, вытянутая, склоненой немножко на бок. Согласно, да, этому жесту свидетельствует о большой готовности взять на себя задачу или принять какое-то важное предложение. И еще парочку вам, так сказать, движений сейчас скажу. Запрокидывание головы назад. Что это означает? Когда кто-то заставляет вас нервничать или заставляет врать, врасплох заставляет вас, да, принимать такое
предложения, на которые не можем согласиться, да, резко поднимает подбородок, чтобы была возможность взглянуть на собеседника прямо в глаза. Это знак того, чтобы разговор вступал в фразу конфронтации. Ну и у вас включилось сопротивление, готово как диспетчерская вышка. Если кто-то что-то идет, ну, что-то не так, мы держим ее под углом, чтобы отчетливее видеть источник какой-либо проблемы. Подбородок вверх. Что это означает, когда человек подбородок кривит, так скажем? Когда подбородок поднимается вверх, так, чтобы голова слегка запрокидывается назад, и собеседник видит не еревную вену, да, не еревную вену, а шею, это означает, что мы сравниваем себя с собеседником и чувствуем свое превосходство. Демонстрация уязвленную, да, уязвимую шею, мы показываем, что нам нечего, да, на самом деле сейчас бояться. Поэтому окружающие часто вспоминают такую позу, как знак надменной самоуверенности. В частности, такую позу можно наблюдать перед началом уличной потасовки, когда перед тем, как пустить в ход кулаки, да, обе стороны пытаются увернуть, да, свое превосходство. Когда правило вместе с этим человеком вытягивает подбородок, да, выдвигает грудь вперед и стоит руки в боки. Если собеседник выдает такую реакцию в ходе переговоров, так скажем, это дурной знак. Ну и рука подпирает голову. Когда голова устала, рука голову держит. Что этот знак означает? Когда человек склоняет голову на бок, да, подпирает ее рукой, как правило, это означает скуку. И чем ниже клонится голова, тем сильнее скука у человека. Следовательно, этот знак, этот жест подразумевает критическое или негативное отношение к тому, о чем идет речь. Вариации той же темы подпирать щеки обеими руками или подбородок большими пальцами. Так что меняйте темы, чтобы людям с вами не было, так скажем, неинтересно. Выбирайте темы, чтобы были интересны для людей. На этом я сегодня с вами прощаюсь. Ставьте лайки, подписывайтесь. Это 4-я часть. Буду рассказывать еще. Ну, это вроде как и мелкие жесты для кого-то, но все-таки они означают, да, что-то такое, что можно по ним определить, что человек, что вам хочет на данный момент сказать, чтобы что-то как бы в свою очередь изменить для себя. Вот такая сегодня была информация. Желаю вам всего самого наилучшего и желаю еще вам белой дороги. До скорых встреч!